Когда заря, светясь по сосняку, горит, горит, и лес уже не дремлет, и тени сосен падают в реку, и свет бежит на улице деревни, когда, смеясь, на дворике глухом встречают солнце взрослые и дети, воспрянув духом, выбегу на холм и все увижу в самом лучшем свете. Деревья, избы, лошадь на мосту, цветущий луг, везде о них тоскую. И разлюбив вот эту красоту, я не создам, наверное, другую. Ну-ка, я на видео, видишь, записываю. Ваня добыл тетерева, красавец. Сколько времени, наверное, полпятого. Ну, начало пятого. Начало пятого. Ваня его метким выстрелом свалил. Единицей ты стрелял, да? Вот так вот. И вот у нас
Делище. Ваня, ну расскажи что-нибудь. Сколько было, сколько играло их? Около 5 штук. Да. Осталось 4. Где-то 4, да. Молодец. Ну вот у нас такой тетеревиный ток. Там он чучело сидит. В краю, где пурга свистит, где ветер и снег, такое вдруг листичко может на полпути устать человек. Начнет отступать, начнет ругать пургу, но друг разведет костер на снегу. Классный тетерев сикач. Кто ночь раздвигал плечом у скал он горы, тот знает они почем, какие костры. Притихнет пурга, и жизнь придет в тайгу, и друга спасет костер на снегу. Сейчас за окном цветы, и в мире тепло, но если заметишь ты, что мне тяжело, что я отступить смогу, могу, и мне разведи костер на снегу. Пускай не трещат дрова в ладонях огня, скажи мне, что я права, что ты за меня. И будет на зло беде плясать кругу костер на снегу. Костер на снегу.